Недалеко от города Петушки во Владимирской области есть замечательная колокольная мастерская «Вольгинский колоколец». Здесь можно увидеть, как изготавливаются колокола, рассмотреть различные этапы этого ремесла и даже увидеть старинные колокола, начиная с XVI века. У мастерской есть в планах создание тематического музея. К этому очень любопытно прикоснуться, такое творчество вдохновляет. И сейчас в конце видео вы услышите, как звучат маленькие вольгинские колокольчики.